включения компаса и будильника. Дождь. Дальность 20, пли! Дальность 30, пли! Противник справа! Заряжай! Эть! Вау! Эть! Плохая видимость. Кажется, у солнца сели батарейки. Временно огонь прекратить. Эй, Рэмбо циферблатная! А ну-ка прекрати обижать насекомое. А кто обижает-то? Кто обижает? К окружающим нужно относиться по-доброму. Особенно, если они слабее тебя. Да я самый предобрейший из добрейших в этом мире. Вот. Охотно верю. Ну а видимость плохая, потому что туча закрыла солнце, а не батарейки сели. Туча? Кто это? А? И где она закрыла наше солнце? Вода, которая находится на поверхности Земли, то есть в водоемах, в почве, под действием теплых солнечных лучей испаряется, становится очень легкой и в форме пара устремляется вверх с теплыми потоками воздуха. Там наверху намного холоднее, чем на Земле. Пар охлаждается и снова превращается в капельки воды и в крошечные кристаллики льда. Капельки и кристаллики плавают в воздухе, постепенно собираясь в облака. Облака растут, становятся темнее и постепенно превращаются в тучи. После этого начинается дождь. То есть дождь – это падающие из тучи на землю капельки воды. Если там наверху ветер не сильно толкает тучу, то дождь получается тихий и мелкий. А уж если ветер всерьез мутузит бедную тучку, то на землю устремляется настоящий ливень. Капли буквально мчатся к земле, стараясь обогнать друг дружку. Понятно тебе? Понятно. А где туча может закрыть солнце? Наверное, в сундуке. Не так. Совсем не так. Туча просто оказывается между землей и солнцем, загораживая его. Поэтому и темнеет. Вот тебе и плохая видимость. А я уже привык к такому свету. И уже даже поспал бы. Вот ведь Соня. Ну, кто-то сейчас быстро проснется. И без будильника. Прости, я больше не буду, Мошечка. Относиться по-доброму, я самый предобрейший. Ой, ничего себе, слабое насекомое. Целый бомбовоз. Ты о чем? Видел, какие были взрывы? Да это же просто гроза. Гром и молния. Молния? Капельки воды в дождевой туче не просто путешествуют по небу. Они двигаются, перемешиваются, трутся друг об дружку и даже толкаются. При этом они приобретают электрический заряд, то есть, проще говоря, становятся электрическими. Заряд постепенно увеличивается и постепенно становится очень большим. Туче ему становится мало места, и он мчится к земле через воздух в виде огромной искры, которую мы называем молнией. Выглядит она как огромный светящийся зигзаг. Здорово! Она бывает только на улице? Да. Но и в домашних условиях можно попробовать сделать маленькую молнию. Для проведения эксперимента нам понадобится широкий противень с низкими бортиками, большой кусок пластилина, кусок полиэтиленовой пленки и монетка. Опыт будем проводить в темной комнате. Нужно хорошо размять пластилин и прилепить его в центре противня, сформировав в форме ручки. Далее следует расстелить пленку, поставить на нее противень и, взявшись за только что сделанную ручку, потереть противнем о полиэтилен.
Поднимаем противень за пластилиновую ручку, стараясь дотрагиваться руками только до пластилина. Теперь в ход идет монетка. Ею нужно коснуться угла противня. И в этот момент между монеткой и противнем проскочит яркая искра. Возникла она потому, что при трении полиэтилен противень получил отрицательный заряд. Когда монетка приблизилась к противню, лишние заряды резко переместились через воздух к монетке и к руке. В этом случае можно даже почувствовать легкое покалывание в руке. Вот именно этот переход зарядов от противня к монетке через воздух и получился в форме искры. А молния всегда так громко падает на землю? То, что ты сейчас слышал, это раскаты грома. Этот громкий раскатистый звук, похожий на стук громадного барабана, возникает из-за нагревания воздуха. Оно происходит при возникновении электрического заряда. Воздух нагревается до температуры в несколько тысяч градусов, расширяется и бамс! И хотя слышать его очень страшно, гром совсем не опасен. Гром и молния – очень частые спутники дождя. А ты можешь показать настоящий дождь? Конечно. Эть. Но это будет непросто. Нужно попасть на подоконник. Для этого мы используем, пожалуй, твою чудо-ракетницу. Полетим? Боимся. У нас трясутся крылышки. А разве отсюда увидеть нельзя? А может, ну его, этот дождь? Ой-ой-ой! Она нас выдержит. 3, 2, 1, пуск! А, мамочка! Целится! Ай! Точное попадание. Ну так, а кто наводил-то? Ракетун! А где же дождь? Он что, закончился? Да, будильник, он закончился. Но ведь это замечательно. Зато вышло солнышко. Вот те раз, вышло. А где его ноги-то? Ну какие ноги у солнца? Ну не на руках же оно вышло. Запутал совсем. Вышла из-за тучи, выглянула, появилась. Что тут непонятного? Да все понятно, без вопросов. Вау! А что это такое разноцветное? Это мост? Горка? Что это, компас? Ага, без вопросов, значит. Это радуга. Радуга? А она откуда взялась? Тоже вышла? Выглянула? Появилась? Самое красивое явление, которое можно наблюдать после дождя, это радуга. В ней все цвета. Посмотри внимательно. Их 7. Красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый. Цвета радуги всегда располагаются в одном и том же порядке. Его легко запомнить. Достаточно запомнить фразу, в которой первая буква каждого слова – это первая буква названия цвета радуги. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Радуга не вырастает из земли, хотя на первый взгляд она действительно похожа на мостик. Появляется она, когда солнечные лучи проникают сквозь капельки воды и преломляются от их закругленной поверхности. Какая красота! Спасибо тебе!